Жил-был царь Егор, и был у царя Егора двор. Петух без имени и фамилии, да любимая корова Егоровна. Все-то было хорошо и ладно, кабы не жила на том же дворе ворона. Завистливой была ворона. Села ворона зловредную думу думать, как ей через забор перебраться, да коня раздобыть. Тут ее осенило. Должен быть в царстве-государстве порядок, али нет? Что ж ты за царь? Сам корову доишь, сам блины печешь, помощницу бы. Жениться тебе надо, вот что. Да только жениться без коня никак нельзя. Готовь, царь, войско, пойдем войной за забор коня добывать. Смотрит царь, батюшки, война-то ведь настоящая намечается, и улизнуть никак нельзя. Вот незадача-то.
Эй! Что это вы там делаете? Да мы это? На войну собираемся? А зачем? Коня добывать. Жениться ехать. Чтоб. На, бери, мне не жалко. Мир и порядок наступили в царстве Егоровом. А в бочке пушки засолили на зиму огурцы.